Всем привет! С вами снова IG Daily, и это полноценное видео в этом году. Всем привет и с новым 2026 годом! Мы начинаем первым нашим видео. И сегодня мы хотим поговорить с вами снова об эмиграции, но на этот раз о 5 причинах, почему же мы не вернулись обратно домой. Возможно, кто-то об этом задумывается, и кому-то наши 5 причин покажутся вполне весомыми. Да, мы начинаем и расскажем немножко про предысторию. Приехали мы в 2014 году после известных событий. До них, да. Даже до них, да. И здесь был план учиться дальше, полностью получить здесь еще одно высшее образование. Ну, Ира получила, я нет, потому что я уже умею. Не хотелось Ты еще. сразу работать пошел. Сразу я пошел работать, а в 2016 году, поскольку я не хотел учиться дальше, то мне пришлось поехать обратно домой в Крым и там менять визу. И после 2 лет перебывания в Германии, и когда я вернулся обратно, летел я через Киев, потом через поездом на юг Украины и в Крым. И я реально взгрустнул просто. Я понял, что, конечно, здесь я больше жить не хочу. И это почувствовал сразу, как только я вышел из самолета. Ну, то есть, да, есть моменты очень крутые, типа красивого неба над головой, то есть дешевых каких-то товаров, тогда еще дешевых, да. Я поменял тогда 200 евро. И я реально за 2 недели 200 евро даже не потратил. Просто супер дешево. Кафе были, такси с левобережной на правобережную сторону Киева. Я не знаю сколько, 4,5 евро, если перевести, заплатил. Я в этом такси просто уснул. Здесь таких цен не бывает, не существует. То есть с зарплатой немецкой чувствуешь себя очень комфортно. И по приезду в Крым, конечно, все сразу было такое, везде мусор валяется, дорог нету, разметок нет. Надо напомнить, что это был февраль месяц, то есть это не самое лучшее время, точнее, для Крыма. И цены в Крыму в 2016 году, конечно, уже не так сильно радовали. То есть в день у меня уходило по тем временам, реально 1000 рублей. Это надо было, чтобы просто жить, это не пить алкоголь, просто на проживание, реально 1000 рублей, 1000 рублей в сутки нужно было. И после этого прошел период какой-то, и у меня реально начал замыливаться глаз. Я такой уже не замечаю мусор, уже не замечаю каких-то разбитых дорог, разметки. То есть я туда приехал, и никогда не забуду, захожу в магазин, напротив дома там был. И я скупился в магазине, в общем, и даю на кассе вместо 1000 рублей какие-то 100 рублей. Надо здесь заметить, что мы никогда не пользовались рублями. Мы уехали из Крыма, когда были гривны. И вот когда Ваня приехал, там, конечно, вовсю уже в обиходе были рубли. И он понятия не имел даже, как выглядят эти купюры, как выглядит 100, как выглядит 1000 рублей. Я сейчас врать не буду, но какая-то там одинаковые они по цвету были. То ли 100 рублей, то ли 1000, то ли 2000, 1000. Какой-то такой. Там была сумма в районе 1000 рублей. И я их просто такой ложу. И кассирша на меня смотрит, а я такой, да, здравствуйте, добрый день, такой весь на позитивчике, захожу сюда. Она мне говорит, молодой человек, вы что, прикалываетесь? А я даже не понял, в чем соль, в чем. Я говорю, что? Она говорит, вот у вас тут 900 рублей, вы мне даете 100. Я такой, теперь я понял, куда я вернулся. И я просто, конечно, потом я уже ходил, ни с кем не здоровался, ни здрасте, ни до свидания, никому ни улыбки, ничего. Это не катит такая тема, как в Европе. Да, улыбку надо заслужить. То есть, в общем, и после этого я уехал, и, конечно, тосковал немножко, друзья, сразу разные схемы, когда можно деньги вложить, где заработать сразу какое-то. Не МММ, да, то есть реальный бизнес, который там бы работал. По тому времени еще мне предлагали вложиться, генераторы возить, еще что-то. В общем, очень много сразу схем каких-то, как обогатиться, очень много друзей по тому времени были, да, еще после, конечно, 22 года уже почти никого не осталось, реально очень мало.
И с этими чувствами я приехал обратно, и, конечно, скажу честно, было немножко грустно, да. 16-й год, там уже все говорят, а все, у тебя уже там не откроют визу, а мы хотели бы делать визу по воссоединению семей. И, в общем, открыли визу, я вернулся к Ире, все это было подвешено состояние, такое неприятное, конечно, было для нас время в нашей жизни. Таким образом, после нашего уезда в 2014 году, переезда в Германию у Вани, конечно, были еще мысли о том, чтобы вернуться обратно. У меня, я честно признаюсь, этих мыслей не было никогда. Я всегда знала, зачем я сюда еду. Я была очень уверена, что возвращаться я не хочу, и что там для нас будет хуже, а здесь лучше. И самая главная причина – это, конечно же, дети. Мия у нас появилась в 2017 году, и я знала, что именно здесь для детей намного больше возможностей. Да, нам, как первому поколению, скажем так, переселенцев, экспатов, конечно, нам сложно. Мы переехали в достаточно осознанном, взрослом возрасте, и мы проходим еще весь этот этап эмиграции. Первому поколению всегда сложно. Но наши дети, рожденные уже здесь, в Германии, растут абсолютно на других условиях. Они уже здесь рождены, это их родина, их родной язык, в том числе и немецкий. И для них здесь открывается столько возможностей, сколько у нас не было. Да, это, кстати, наш первый пункт, мы к нему подходим потихоньку, это стабильность и предсказуемость страны. То есть мы, пожив там, обратно в 2016 году, после 2 лет в Германии, я понял, что в стране, в Крыму, в Украине, везде абсолютно нет никакой стабильности. И даже в соседних странах там нет никакой стабильности. Вы просто живете одним днем. Никто не знает, будет ваша завтра валюта, будет ваша страна, будет ваш край, будет ли ваш дом вообще стоять на своем месте, где он сегодня стоит. Будет у вас вода, будет у вас свет. Какие блага у вас на завтра останутся? И на какие финансы вы будете жить? Если вы вдруг заболеете, не дай бог, сильным заболеванием, на какие деньги вы будете лечиться? Если у вашего ребенка найдут какое-то заболевание, на какие деньги вы его будете лечить? Где вы будете собирать эти деньги? Потому что медицины там нет от слова вообще. 0. Ее там нет, не было, и я уверен, не будет никогда. И в этом основная проблема про предсказуемость и стабильность в стране. То есть со временем я понял, что для меня вот эти вот легкие деньги какие-то, да, у нас там была своя квартира и все остальное, но я на сегодняшний день ни за что не променяю даже свое жилье, даже свой бизнес, даже еще свой какой-то мнимый достаток на стабильную жизнь в Европе. Вы можете себе купить квартиру красивую, построить красивый дом, сделать красивый 5-метровый забор, постелить газончик, будет у вас красиво, птички, собачки, кошечки будут. Но как только вы выходите из этой двери, вы выходите в разруху, в мрак, просто в бездорожье какое-то, где нет людей с улыбками, где нет, где просто элементарно висят провода на столбах. Вот просто это как сразу в глаза бросается. Почему там все быстро работает, интернетом, еще что-нибудь, где-то обрыв провода, поверху скинули новый. Никто не будет ваш обрыв искать даже. Все там газовые трубы какие-то вот висят, да, вот у Ириных родителей, например, у них там газовая труба над воротами стоят. Вы не увидите такого в Германии, вы не увидите такого в Европе вообще, чтобы какая-то газовая труба шла не под землей. Но это такое, которое просто мрак, который просто нельзя сравнить даже. И это первый пункт, почему мы не стали из-за этого возвращаться. Переходим ко второму. Я хочу здесь добавить, многие могут сказать, что в Европе тоже сейчас нет стабильности. Может быть, ее меньше, чем было раньше, 20 лет назад. Нам сложно сравнивать, но ее однозначно больше, чем все-таки в наших странах, и как минимум для нас. Поэтому здесь однозначный пункт. Мы уверены здесь в завтрашнем дне. Конечно, мы не можем быть уверены в нашей пенсии, что здесь будет через 40 лет, допустим. Но какие-то планы, как минимум на ближайшие 5 лет, мы все-таки можем строить и достаточно уверены в них. Следующий важный пункт – это, конечно же, возможности для развития. Лично я для себя их в Крыму не видела.
Я заканчивала международную экономику, я очень любила свою учебу, мне нравилось все, что мы изучали, и я просто мечтала работать по специальности. Но я знала, что этих возможностей у меня, к сожалению, не будет. И особенно после 2014 года, где ни о каких международных отношениях даже речи быть не могло. И что еще было важно для меня, как вот молодого специалиста тогда, я очень хотела работать, я хотела развиваться, но мне было важно чистая зарплата, белая стабильная работа, и чтобы на эту зарплату я могла обеспечивать себя и в лучшем случае еще и полностью свою семью, если вдруг что-то случится. И здесь я опять же понимала, что у меня, к сожалению, таких возможностей не будет. По крайней мере, я хотела тоже путешествовать, потому что я первый раз за границей побывала в 18 лет. У моей семьи не было возможности путешествовать. Я хотела показывать своим детям мир, например, тоже. Хотела дать им хорошее образование. И с той зарплатой, которая была у меня тогда, сразу после учебы, я знала, что этого всего просто не будет. У меня зарплата равнялась ровно ежемесячной аренде какой-нибудь очень маленькой квартиры тогда у нас. И я не видела перспектив. То есть могли быть какой-то небольшой рост, но этот рост не покрывал бы абсолютно никаких моих желаний, потребностей даже. Поэтому я знала, что в Европе эти возможности для меня будут, что они есть, но для этого нужно приложить немалые усилия. И, соответственно, все так и получилось. Здесь у меня есть возможность развиваться. За эти 10 лет я очень выросла в доходе. Если посчитать, я выросла больше, чем в 10 раз, получается. И я знаю, что я могу обеспечить не только себя, но если что-то случится, я могу обеспечить полностью нашу семью, что у меня белая зарплата, чистая, официальная, я полностью плачу все налоги. И на эту зарплату я могу путешествовать вместе с семьей. Мы можем позволить себе все необходимое, даже немного больше, и откладывать на будущее наших детей. Это критически важно для меня было. Да, ну, возможности для развития, как Ира уже сказала, это возможности легально расти. То есть это даже не в том плане, что вы здесь какой-то будете бизнес открывать и так далее. Здесь бизнес тоже можно открыть и очень хорошо его вести, но здесь сильное ведение бизнеса отличается от того, как мы его привыкли видеть. Да? То есть вам надо очень различные легальные схемы использовать для ведения бизнеса. То есть списывать налоги, например, ну, очень много всего есть, там, брать машину в лизинг там, или в кредиты, это потом с налогов списывать, помещение списывать, ну, очень такое, ну, с одной стороны замудренное, а с другой стороны, кто это понял, они очень хорошо в Германии могут тоже заработать, намного больше, чем у нас. И в этом свое развитие. Здесь вы можете также получать дополнительную квалификацию, развивать вашу квалификацию, то есть куча всех обучающих, и даже, например, в Германии вы можете получить от государства такое как бы дальнейшее повышение квалификации, что в наших странах, к сожалению, нет. И что еще в данном вопросе очень для меня важно, получив здесь образование и здесь опыт работы, я знаю, что я смогу найти работу в любой точке мира. В нашем случае в Крыму, к сожалению, это было совсем не так. Если ты работаешь там, на месте, то вот в этих условиях, в этой стране ты можешь, конечно, искать работу. Здесь же международный опыт, международное образование, и, по сути, перед тобой открыты тогда все двери. Это крайне важно. Если кто-то из вас скажет, что нет, у нас тоже можно хорошо зарабатывать, намного лучше, чем в Европе, потому что многие, кто переезжает сюда, говорят, что тут все-таки какие-то низкие у вас зарплаты, мы значительно больше можем у себя на родине зарабатывать. Но скажите, а сколько налогов вы платите с этого у себя на родине? Вы со всей суммы платите налоги? Если да, тогда хорошо. Но я уверена, что таких людей не так и много, к сожалению, кто работает на белой своей работе, получает стабильную зарплату, платит полностью все налоги и получает зарплату больше, чем в Европе. Либо это касается только каких-то очень больших городов. Это как СТО в Крыму вести. Платите 1000 евро пожарникам, платите 1000 евро в год налоговой, и ваше СТО работает. Это все ваши налоги за год. Все остальное вы ложите себе в карман.
Ну, здесь, конечно, такого нет, не было и не будет. Да, поэтому здесь другие правила работы, и они нам нравятся. Следующий пункт – это качество жизни, и этот пункт самый важный на самом деле, качество жизни, потому что качество жизни, ну, в нашем понятии это сравнивается не в том, насколько меньше вам надо ждать термин какой-нибудь на маникюр, либо как вы пошли там суши покушали, как вы там заплатили там 20 евро за суши, это очень супер дешево. Для нас это все намного глубже. В первую очередь это, конечно же, свежий воздух, элементарно, наверное, но это база. Это медицинское обслуживание, которое бесплатно, то есть мы платим страховку, и мы получаем абсолютно любое медицинское обслуживание, которое нам необходимо на каждом этапе нашей жизни. И мы также здесь стараемся улучшать постепенно наше качество жизни. Например, мы, как вы знаете, переехали почти 1,5 года назад уже на юг Германии, как раз ближе к Альпам, горам, ближе к другим странам, чтобы больше путешествовать, больше смотреть мир, знакомить детей с другими странами. Это для нас качество жизни. Да, и когда я был последний раз в 2016 году в Крыму, кажется, Крым, да, жемчужина чего-то мира, наверное, что там будет очень хороший воздух, но я когда приехал, я просто офигел от количества автомобилей, и автомобили там очень любят там вырезать катализаторы, всякие сажевые фильтры, ну то есть в пробке стоять с открытыми окнами летом, жара, ну просто нереально, просто такая вонища стоит везде абсолютно. Вода тоже отвратительнейшего качества, надо 5 раз ее фильтровать, либо пойти уже фильтрованную купить в таких баклажках 15-литровых каких-то, где-то что-то там выдумывать, какую-то воду. Здесь, но здесь, где мы сейчас живем, конечно, вода чуть-чуть похуже, но все равно она очень чистая, нет никаких вопросов по ней. Но там, где мы раньше жили, в Брауншвайге, мы вообще жили за 10 лет, у нас в чайнике не было ни миллиметра накипи вообще. Просто идеально чистый чайник был. И отработал он первый чайник, по-моему, лет сколько, 9, наверное, Да. прежде чем мы его поменяли. 9 лет чайник. И машинка стиральная тоже 8 или 9 лет отработала. То есть накипи нет вообще, не было. Вода чистейшая, воздух. Я просто, когда, даже мы вот в Америку ездили, и там по Нью-Йорку, когда ходили, метро едет, с метро, а метро там в Нью-Йорке, например, оно очень не глубоко, очень высоко находится, и там вы там, где ходите, и там такие решетки, прям видно, как проезжает поезда, и от них пыль летит. От грузовиков дизельных тоже много, и они у них евронормы, я так понимаю, они такие, как в Европе, тоже, ну, стоит запах дизеля относительно сильный. Автомобили там большеобъемные, ну, чувствуется даже в Америке, да, когда мы были. И здесь, но это про Крым. И когда я был в Украине, ситуация как раз-таки наоборот была в плане автомобилей, потому что в то время 80% автомобилей уже ездило на газу. Либо на газу, либо гибридные, либо много электро уже было. И реально там ситуация с выхлопными газами была намного-намного лучше, чем в Крыму тогда, в 2016 году. И по поводу, да, жизни, как уже и рассказала, многие жалуются, вот нам нельзя пойти там взять какую-то там, чтобы нам выписали таблеточку, потому что я не могу спать, я не могу кушать там или еще что-то. Здесь такого нет, не было и не будет. Здесь выписывают только по необходимости все медикаменты, гормональные ваши, у каждого второго человека, который приезжает там с России, с Украины, у каждого второго подтвержденная депрессия, подтвержденное там расстройство чего-то там, какое-то расстройство гормональное, какое-то расстройство щитовидной железы. И вообще у каждого второго просто человека, приехавшего сюда, какое-то гормональное расстройство, какое-то хроническое заболевание. Блин, врачи здесь просто в афиге. Мы общаемся с врачами, они говорят, блин, что у вас там такое, что у вас за уровень медицины? Просто у каждого второго нужны какие-то ему обязательно сопровождаться какими-то 3 пачками таблеток. Просто люди молодые, которые там до 40 лет, у них уже такая купа. И я такой был человек. То есть у меня были постоянно проблемы какие-то с желудком, потому что
Там лечат поверхностно. В наших странах лечат поверхностно, абсолютно. И в этом вся проблема, что вам просто это как будто, даже не знаю, с чем это сравнить. Вот просто залечили сверху, убрали боль и до свидания. Они не вкапываются в проблему. А проблема у меня была простая, что было конкретное заболевание, надо было сделать нормальное обследование. Я с этой проблемой мучился реально 20 лет. Сюда приехал, сделали все, короче, сказали, вот на, пропей таблетки и будет все нормально. Так и сделал, и реально проблема ушла. Все просто, все абсолютно просто. И здесь, конечно, уровень медицины и уровень обследования, это как вы приезжаете на СТО, да, с автомобилем со своим. И просто, Сразу параллель. да, сразу параллель. Никто вам не будет вот так вот подходить и говорить, так, у тебя там третий цилиндр, что-то моросит. Нет, подключат диагностику, сделают диагностику и будут по этой диагностике делать машину. Так же и здесь. Нет никакого. Да, здесь надо чуть дольше сдать, но они проблему найдут и ее устранят. Точка. Поэтому медицина здесь вообще на совсем других уровнях. Ну что, мы подходим к последнему пункту. Он многих может касаться, и для нас он тоже очень важен. Мы уже слишком много прошли и сделали на этом пути, чтобы все бросить и вернуться. Просто было бы жаль. Неважно, 1 год, 2 вы здесь прожили. Это колоссальные усилия, колоссальный труд жить в эмиграции. В нашем случае это была учеба, поиск первой работы, практики, второй работы, обустройство, вся эта бюрократия, документы, смена квартир. Это огромнейший опыт, который привел нас туда, где мы есть. И просто если просто так взять и вернуться обратно, я считаю, что это было зря все. Хотя это опыт, который нам пригодился. Ну, я скажу честно, что особенно в первые годы мы сильно задумывались. Если бы вот мы уезжали с того Крыма, да, каким он был раньше, и он всегда был отрезанный от всех, скажу честно, да, и всегда там до туда доходило все очень долго и туго, и всегда была проблема, да, что Крым был всегда сам по себе, от этого он назывался автономная республика. Но после того, как в 2014 году полностью его отрезали от всего, от банковской системы, от полетов каких-то нормальных, от всего абсолютно. Вы просто не можете там нормально жить и существовать. Там... То есть ты живешь как в своем таком бабле. Да, да. И поэтому закрытом. этот вопрос, конечно, решился, но полностью для меня лично вопрос, конечно, решился в 2022 году. Я понял, что все, это точка абсолютная. Все, точка невозврата. Да, точка невозврата. И я просто перестал об этом вообще думать. Вообще. Я просто понял, что никогда ничего. Там, это было ясно и давно для меня, но сегодня я понимаю, что все это... Вся вот эта вот Восточная Европа, да, Восточно-Центральная Европа, скажем, или как она там называется, то это просто регион нестабильности, и там никогда не дадут людям нормально жить реально. И для меня этот вопрос отпал. И, конечно, да, может и у нас, как я уже сказал, первого поколения не будет все, о чем мы мечтали, хотя лично у меня уже намного больше, уже было намного бы там. больше, чем я мечтал. И даже больше, да, и больше, и больше. И поэтому, конечно, в этом плане я бы не сказал, что какие-то мечты такие мелкие и средние остались нереализованы, остались только очень крупные, на которые у меня еще на самом деле есть время, над которыми мы будем работать и обязательно их добьемся. Да, и самое главное, мы понимаем, как к ним идти, и понимаем, что здесь это все возможно. Да, да. И, кстати, да, вот Ира говорила, вот сколько мы прошли уже, если вот задуматься, я говорю, Ира, давай мы снимем видео, где мы просто будем разбирать наши все сертификаты, дипломы, короче, все, что мы все получали, права, мы здесь на права пересдавали, это была тоже сложная история, кто пересдавал, те знают, что это довольно непросто. Я, конечно, теорию с первого раза завалил-то, потому что я так тоже... И так сойдет. Я же езжу уже там 10 лет или сколько. Я же 10 лет, да, и так сойдет. Но по факту просто завалил, пришлось пересдавать. И да, может мы снимем такое видео реально, где мы все наши дипломы будем рассматривать. И кто думает, мне тоже это очень интересно, я наблюдаю за людьми, которые недавно переехали и говорят, у меня там диплом, вот я там закончил такой-то университет, там магистр.
все люди, которые здесь подаются на работу, они все закончили эти дипломы, у них там есть экономический, юридический, инженерный, у всех есть. Но этого недостаточно. У вас должно быть еще там несколько сертификатов, которые вас прям выделяют вас среди других не специалистов. Не то, что выделяют, улучшают вашу да, квалификацию. улучшают квалификацию. То есть, например, там, вы работаете в какой-то программе, да, вам для этой программы еще должен дополнительный сертификат, что вы прошли там обучение. Если вы какой-нибудь тестировщик софта, должен быть там международный сертификат еще к тому, что вы там закончили в университете по этой профессии. В общем, это еще надо дополнительно, если вы хотите реально выделяться и найти работу. То есть то, что вы просто закончили университет, тем более в другой стране, это вас не ставит даже вровень с людьми, которые закончили университет в Европе или в Германии в нашем случае. То есть вот вы, вот человек, который в Европе или в Германии закончил, а вот человек, который закончил и еще плюс у него есть какие-то сертификаты дополнительно и еще и плюс опыт. Вот вы здесь стоите, а он здесь по поводу поиска работы. И вот в это люди тоже должны понять. И мы, может быть, снимем такое видео. Конечно, нам надо будет заморочиться, позамазывать там личные данные, как-то надо будет придумать это. Не знаю. Потому что в современном рынке труда и даже в любой профессии все настолько быстро меняется, что необходимо постоянно повышать свою квалификацию. Недостаточно просто высшего образования. Здесь есть такое слово, точнее сочетание, как lebenslanges Lernen, да? Это когда ты учишься всю жизнь. И это действительно так. Нужно постоянно обновлять и освежать свои навыки, чтобы оставаться конкурентоспособным. И это правда. И это были основные пункты, почему мы не вернулись домой из Германии и остались здесь жить. И будем пока жить здесь, а потом, конечно, посмотрим. Мы уже через все прошли, уже дальше переезжать не страшно. Дальше на самом деле не страшно. Вот мы сейчас переехали за 700 километров на юг. И есть какие-то определенные нюансы. Но в целом путь понятен. И когда вы уже делаете его второй, третий раз, уже не так сложно и страшно. А с вами были IG Daily. И если у вас есть какие-то вопросы или вы хотите рассказать про ваш жизненный путь, пишите, пожалуйста, в комментариях, и мы постараемся разобрать эти вопросы в новых видео. Спасибо. Спасибо и всем пока. Пока.